Здравствуйте! Время интересных героев и увлекательных бесед на канале «Осетия». Это программа «Большое интервью». И сегодня у нас в гостях человек, который когда-то создал Википедию на осетинском языке, запустил обучающий портал irunaut.ru и оформил уникальный осетиноязычный интерфейс для популярной социальной сети. О силе языка и влиянии среды сегодня поговорим с лингвистом Вячеславом Ивановым. Здравствуйте, Вячеслав. Здравствуйте. В первую очередь мне хочется вас спросить даже не о том мероприятии, которое послужило поводом к вашему посещению в настоящий момент Северной Осетии, а о той любви и интересе к осетинскому языку, которые когда-то у вас родились, возникли, и вокруг которых вы даже какую-то деятельность свою развернули. Я нашла на одном из упомянутых мной порталов историю о том, когда и как это получилось, но я думаю, что зрителям будет приятнее от первого лица это услышать. Вот когда и почему? Когда и почему мне стало интересно заниматься осетинским языком, я родился и вырос во Владикавказе. У меня, конечно, всегда было много знакомых этнических осетин, и я в довольно раннем возрасте заметил, что некоторые из них владеют сразу двумя языками, и один из них я не знаю совсем. Вот это, конечно, меня интриговало долгое время, пока в школе у нас не появился факультатив по французскому языку. И я стал туда ходить и понял, что можно одновременно учить несколько языков. И, конечно, тогда мой такой неактивный интерес к осетинскому языку, он активизировался. Я стал уже искать каких-то прямых возможностей. И там при помощи грамматического очерка и так далее стал уже дальше продвигаться. И, конечно, с самого первого дня это очень впечатляло моих друзей, осетиноговорящих. Это меня поддерживало, да. В основном самостоятельно это было изучение? По большей части, да. Но у меня было несколько уроков с соседкой, учительницей осетинского языка. Она научила меня читать, произносить. Райлбегова, Рушагват. И также на факультете тогда был обязательный курс по выбору русского или осетинского языка. Я пошел в осетинскую группу. Там все занятия полностью проходили на осетинском языке у Риты Русановны Шанаевой. И это было очень-очень полезно, потому что тогда я вот уже, на тот момент, во всяком случае, мог свободно разговаривать по-осетински. Это очень сильно меня самого впечатляло. Хорошо, человек, который имеет за плечами вот такой опыт самостоятельного изучения языка, плюс вы профессиональный лингвист, что для вас язык вообще? Это система, живой организм, форма живая? Я лингвист и учился в аспирантуре на кафедре математической лингвистики в Петербурге, поэтому, конечно, я стою на таких минимально поэтических позициях в отношении языка, да, то есть это язык, это система, знаковая система, которую реально описывать, можно анализировать, поэтому для меня это так. То есть нет, конечно, не живой организм и не там существо с душой, ничего такого, то есть не идеализирую, конечно, язык. Это алгоритм, скорее, определенно. Знаковая система, да. Хорошо. Фестиваль языков, который вы посетили, одним из организаторов которого вы являетесь, прошедший на базе Северо-Осетинского государственного университета, чем отличался этот праздник от многих тех, которые проходят в других регионах? Довольно популярное мероприятие, популярный формат. Да. Как он прошел во Владикавказе? Хорошо прошел фестиваль. Большое спасибо тем, от кого это зависело. Прежде всего, декану факультета осетинской филологии Анжеле Федоровне. Отличался он, конечно, прежде всего тем, что состоялся в понедельник. Это очень нетипично. Обычно фестиваль проходит в выходные дни. Ну, например, в Петербурге всегда проходит в воскресенье. Но у этого, конечно, были свои плюсы, потому что у нас был здесь такой не очень большой фестиваль на 3 часа буквально программы. Поэтому, конечно, было логично поставить его после учебного дня, после обеда, и студенты смогли после занятий посетить эти выступления. Поэтому вот так. И для того, чтобы привлечь и еще необычно, больше, и, наверное, в принципе, хорошо, да. Внимание. Насколько вообще такой инструмент рабочий с точки зрения привлечения внимания к тем языкам, которые у нас часто не присутствуют в информационном пространстве, их нет в школьных программах,
более редкие, я имею в виду, языки. Насколько фестиваль языков способен привлечь внимание? Ну, по моим личным наблюдениям, мне кажется, люди приходят на фестиваль, потому что видят в программе там что-то понятное для них, может быть, интригующее, скажем, японский язык, для кого-то турецкий там и так далее. Восточный сейчас. Да, и они приходят на это представление, но раз уж они пришли, то и посещают что-то еще соседнее. Это часто бывает или малые языки, или там вымершие какие-то очень далекие и так далее. И таким образом они расширяют свой лингвистический кругозор, получают представление о том, какие бывают, скажем, грамматические особенности в разных языках. Тем более сама вот эта презентация на фестивале, она обычно насыщена примерами на языке. То есть возникает ощущение, что вы уже немножко знаете этот язык. Да. И после этого я знаю такие случаи, когда люди стали заниматься языком, с которым познакомились на фестивале. Какая аудитория здесь была на фестивале? Как реагировали на презентации зрители, аудитория? Ну, вы знаете, очень заинтересованные пришли зрители. Я представлял турецкий эсперанто. На турецком языке был аншлаг. И, ну, в основном девушки, конечно, с филологических различных специальностей, с остинской филологии, с исторического факультета. И они пытались повторять примеры, что-то они, очевидно, уже знали, то есть, когда они узнавали какое-то слово, очень живо радовались и так далее. То есть, ну, мне очень понравилась реакция публики, я, честно говоря, немножко не ожидал, потому что обычно остинская публика как-то, что ли, более сдержанно себя ведет, и не всегда понятно даже, интересно ли им вообще то, что ты рассказываешь. Вот в этот раз было так очень недвусмысленно. Благодарный. Да, слушатель. Очень благодарный слушатель, точно. Хорошо, осетинская Википедия. Я помню, что тогда, в 2005, если не ошибаюсь, году, очень живо восприняли новость о том, что появится информационный источник именно на осетинском языке. Спустя 10 лет тоже много информации в различных источниках появилось о том, сколько статей напечатано, о чем в основном эти материалы опубликованы там. Сегодня жива осетинская Википедия? Жива, да, она же работает. Ну, один из ее плюсов в том, что все, что написано, очень долго хранится, и в отличие от иных интернет-проектов, которые кому-то принадлежали, например, владелец, ну, порой просто физически умирает, и, соответственно, не платит хостинг, и сайт исчезает, а там могла быть интересная информация. А Википедия за счет того, что ее содержит, ну, довольно богатый благотворительный фонд, ее как раз смысл в том, что информация может храниться, ну, практически вечно. Вот. Поэтому все, что было написано вот в 2006 году, там, в 2010, все это сохраняется до сих пор. И у Википедии, конечно, бывают периоды большей и меньшей активности. Сейчас какой-то такой средний период, когда там 2-3 редактора порой в течение дня пересекаются, но чаще всего нет. Вот, то есть такой вялый период, скажем. То есть и на остинском языке материалы сегодня особенно не пополняются, правильно? Да, особенно не появляются новые материалы, правильно, да. Например, сейчас у нас есть активист, я не знаю, кто это по имени и фамилии, потому что там в Википедии там можно, да, править анонимно публиковать. Анонимно, да, то есть там профиль. Человек пишет о дигорских фамилиях, ссылаясь на справочник осетинских фамилий. Замечательная работа, то есть почти каждый день он пишет новые статьи там, о новых осетинских фамилиях. Это начатки, буквально там один абзац обычно об этой фамилии, но зато потом уже сами представители фамилий могут приходить и дополнять эти статьи, например, перечнем знаменитых представителей и так далее. Это хорошая работа на будущее. В этом наборе материалов на остинском языке есть какая-то такая информационная уникальность? Документы, например, опубликованы исключительно на остинском, не продублированы на русском. И нужна ли вообще эта уникальность? Да, ну, нужна в том смысле, что некоторые вещи очень плохо переводятся с остинского языка, какие-то остинские реалии, скажем, да, связанные с бытом, с традициями. И да, действительно, есть такие источники, когда
ну, поскольку Википедия – это вторичный источник, то есть каждое утверждение мы должны снабжать отсылкой, откуда это взято, иначе получается, что мы придумываем это сами. Вот. И, соответственно, на остинском языке много литературы, посвященной, скажем, остинской литературе, остинским обычаям, и на такие книги можно и нужно ссылаться. Это может быть уникальным контентом, уникальным содержимым на остинском языке. Ну и такие примеры у нас есть, может быть, недостаточно много, как бы не столько, как хотелось бы, но да, есть такое. Ну, в принципе, есть вещи, к которым можно обратиться в интернете только, только на в доступе к остинской Википедии. Как вы относитесь к тому, что Википедию периодически, ввиду вот этой открытости, к авторам обвиняют в недостоверности информации? На каком языке она бы ни была написана? Ну, это немножко проблема больших разделов, прежде всего, да, то есть, скажем, русская Википедия очень большая, из-за того, что она покрывает очень большой объем. Да, очень большой объем информации, люди привыкли к ней обращаться, тем более Google статью по запросу показывает статью Википедии выше всех, поэтому люди, конечно, сталкиваются с этим, и если в статье встречается недостоверная информация, они расстраиваются, становятся как бы жертвой этой ситуации. Если мы говорим об остинской Википедии, это не так важно, потому что мало кто пользуется остинской Википедией как основным источником информации, например. То есть это скорее возможность подтянуть свой письменный остинский язык и так далее. То есть это просто немножко несравнимые проекты. Но все-таки, что касается этих обвинений, они как раз базируются на том, что Википедия по факту стала основным источником информации для многих людей. И таким образом, когда мы обсуждаем достоверность или недостоверность, мы как бы косвенно подтверждаем высокую роль Википедии в современном мире, вот в этих условиях, когда у каждого в кармане уже есть интернет и доступ к Википедии. Поэтому в Википедии есть свои методы работы над достоверностью. Очень быстро удаляются статьи, созданные, так сказать, для прикола. Очень хорошие разные механизмы есть, в частности, в русской Википедии, работающие на то, чтобы большая часть статей была хорошо вычитанными, добротными статьями. Проверенными во всех смыслах. Хорошо. Irunaut.ru. Работает ли сегодня портал? Как он функционирует? На самом деле обеспечивает большое количество учебного материала для самостоятельного изучения остинского языка. Насколько активно он продвигается, как хорошо о нем знают? Фиксируете ли вы эти посещения? Как он живет? Расскажите. Да, мы видим, что на сайт заходит до 1000 человек в день. Это не очень много, но и не мало. И эта посещаемость, она связана с учебной деятельностью, да, то есть в каникулы посещений меньше. Наверное, это связано с тем, что заметная часть посетителей – это ученики и их родители. За справочными материалами. Да, они заходят за справочными материалами, за переводами, потому что там есть словарь онлайновый. Но из того, что недавно произошло, например, у нас на страницы сайта адаптированы под мобильные устройства, потому что раньше было неудобно читать с телефона irunaut.ru, а сейчас они вытягиваются в мобильном браузере в колонку. И второе новшество, к сожалению, закрывшийся сайт allingua.ru, клуб английского языка он назывался, его материалы перенесены на irunaut.ru, и там активно пополняется коллекция двуязычных текстов, да, то есть когда параллельных текстов на русском и остинском языках, это очень полезно в том числе для тех, кто изучает язык на каком-то более продвинутом уровне, можно сравнивать колонки и обогащать свою лексику и синтаксис и так далее. Да, это очень удобно при изучении любого языка, такая форма подачи. Вот из нового, буквально сегодня, там опубликован очерк Коста Хитагурова «Особа», который написан оригинально на русском языке Хитагуровым, и существует остинский перевод, то есть можно все эти реалии, которые он описывает, узнать, как они
называется по-остински, как об этом говорить по-остински. Это, по-моему, интересно. Это очень интересно. Там есть раздел у вас на сайте, называется «Чем помочь?». Ага. И там много перечислено возможностей поучаствовать в жизни портала, вплоть до того, что сканировать какие-то найденные интересные источники, переводить, помогать с переводами, видимо, вашим коллегам. Я хочу спросить, насколько много у вас единомышленников-помощников в виртуальном пространстве и в офлайне? Ну, интернет очень сильно изменился в последнее время, и какие-то проекты, казалось бы, было раньше меньше людей в интернете, но были какие-то сплоченные группы и что-то обсуждали. Вот, благодаря этой странице в свое время мы отредактировали скан остинско-русского словаря и реализовали вот онлайновый словарь. А сейчас такой группы, пожалуй, нет. Ну и сама вся эта страница, она во многом устарела, потому что я там, например, прошу присылать практически любые осетинские тексты. Это было важно на момент написания этой страницы, когда в интернете не были представлены, например, осетинские СМИ совсем. То есть никто не публиковал осетинские новости каждый день. Сейчас это уже не проблема, потому что есть ваше телевидение с его текстовой версией, есть «Спутник Южной Осетии», другие издания, которые каждый день публикуют много осетинских текстов, поэтому это уже не такая проблема, как раньше. Честно говоря, надо переписать этот текст, чем помочь, потому что если говорить о сегодняшнем дне, то я бы рекомендовал помочь, например, с развитием осетинской Википедии, потому что это не частный мой проект, как aeronaut.ru. Тогда нет вот этого, может быть, ощущения, что вы помогаете лично Вячеславу, да? И это, нужно и осетинскому языку полезно, и личному владению человека этим языком тоже полезно, потому что, конечно, в практике, чтобы научиться писать по-остински, надо писать по-остински, по-другому не научиться. Хорошо, я правильно поняла, что aeronaut.ru вы занимаетесь сегодня в единственном числе? Ну да, но, в общем, почему нет? Сегодня это просто общее поддержание функционирования вот этого ресурса. Появляются изредка новые материалы, но то, что там должно было, то, что я хотел, чтобы там появилось. Да, это описание грамматики, словарь, несколько вводных уроков. Это там сейчас есть, этого, пожалуй, достаточно, тем более, что сейчас выходят новые учебники. Когда я писал первые уроки для aeronaut.ru. На новые учебники? Да, для aeronaut.ru не было никаких учебников для изучающих осетинский язык с нуля совсем. Еще не вышел самоучитель Таказова тогда, не вышли там учебники Карнаева и так далее. Поэтому я взял на себя такую смелость и написал несколько уроков. Конечно, сейчас есть какой-то выбор даже литературы. Можно что-то себе купить, прямо заниматься по книге с аудиоматериалом. Этой роскоши не было в начале нулевых буквально еще. Действительно, учебников и таких пособий самоучитель немало. Какой бы вы из них выделили? Потому что некоторые подвергаются такой очень острой критике относительно того, что для самостоятельного изучения это чересчур сложно, научно, громоздко. Я бы не выделил никакой, потому что я не анализировал их. Да? То есть немножко внимательно я смотрел «Самоучитель Таказова». Там, конечно, очень заметно, что автор владеет осетинским языком с раннего детства и не совсем понимает беды изучающего осетинский язык с нуля. В частности, там иной раз встречается в упражнениях как само собой разумеющееся какое-то явление, которое вовсе не является само собой разумеющимся. Например, нужно проспрягать осетинский глагол, и предлагается образовать прошедшее время глагола «кушен» – «работать». Да? И для этого надо знать, что он в осетинском переходный, а в русском не переходный. Работать, да, кушен, куштон, не куштан. Вот, поэтому там есть какие-то такие шероховатости, которые, я надеюсь, в следующих изданиях будут как-то исправлены. Вот, но, мне кажется, хорошо, что появляется такой рынок. Дальше будет понятно, если они будут немножко конкурировать, все эти учебники между собой, то можно надеяться, что мы, в конце концов, увидим идеальный учебник. Да, это действительно проблема для всех уровней образования сегодня, но действительно будем надеяться. Сегодня появились цифровые альтернативы, различные приложения, игры, где можно в такой простой, более доступной форме изучать язык, и это даже часто более эффективно работает.
У вас не было желания к этой территории присоединиться и runout.ru немножко адаптировать, добавить туда интерактивность, визуальных каких-то эффектов? Ну, вот как говорится, у меня есть жизнь, да, то есть очень много всяких проектов, за которыми надо присматривать, и я вот не научился к своим 40 годам отказываться от каких-то накопленных вещей, потому я присматриваю там за десятком сайтов в разных тематиках. У меня помимо осетинского языка есть большой интерес к языку эсперанто, я тебе тоже занимаюсь, и на что-то совсем новое меня не хватает, поэтому да, конечно, хотелось бы, но, к счастью, ребята другие тоже этим занимаются. Вот не так давно вышло приложение, я прямо сейчас не вспомню название, но это аналог Duolingo, так скажем. То есть там упражнения, похожие на упражнения в знаменитом Duolingo, но для пары русский и осетинский язык. Очень хорошо, что такое появляется, надеюсь, что для кого-то будет полезно. А насколько появление вот такого множества различных инструментов для изучения действительно развивает жизнь языка? Одно обеспечивает другое? Несомненно, да, конечно, да. То есть, например, если вы заходите каждый день в приложение, которое у вас в телефоне напоминает, что вы сегодня не делали упражнения, вы заходите, делаете упражнения на перевод каких-то базовых фраз. Все в вашей жизни завелся осетинский язык, который вы вот переводите фразы, даже если вы в течение дня ни с кем не поговорили по-осетински, это очень здорово. Знать язык и общаться, уметь на языке – это разные вещи? Ну вот знать язык, да, это понятие, от которого обычно полиглоты отказываются, потому что надо определить, что такое знать язык, да. То есть, но в определении, которое используется на экзамене по владению языка, туда входит, конечно, диалогическая речь. То есть надо уметь говорить на языке, чтобы утверждать, что знаешь язык. Немного хотела с вами в общем о лингвистике поговорить, как она сегодня в принципе развивается. Наука, которая, мне кажется, довольно пластична в смысле привыкания к цифровой среде, как она реагирует на проникновение технологий, как они помогают или мешают в чем-то. Да, но сейчас появляются, ну, точнее, появились уже достаточно давно такие сферы, где лингвистика соприкасается с информатикой, и современные лингвистические исследования, они основываются на корпусах, так называемых, то есть больших, корпусная лингвистика, когда для того, чтобы описывать грамматику, мы должны ссылаться на не просто примеры, которые автор нашел там в одном литературном произведении, а в том числе учитывать частотность, да, то есть как часто встречается это явление в языке. Возможно, только у одного автора он как бы сделал такой эксперимент, но мы тогда не можем вносить это в грамматике и так далее. Это очень интересное направление. Ну и в машинном переводе тоже сейчас благодаря использованию нейросетей в машинном переводе достигнуты новые успехи, так скажем, и очень часто при переводе с языка на язык люди, ну, переводчики, да, для ускорения своей работы прибегают к тому, что делают предварительный перевод при помощи машины, а потом, глядя на оригинал, просто правят получившийся перевод. Так получается меньше печатной работы механической, да. Насколько вот этот процесс из переводов, который вы описали, уйдет совсем в роботизированные истории? Ну, я очень скептически отношусь, потому что с 50-х годов тянется история, когда говорят, что буквально пару лет и будет идеальный машинный перевод, который не будет требовать постредакции. И это тянется вот уже уже скоро 20-й год, и все еще мы это слышим. Да, качество перевода, несомненно, растет, и объемы растут, и задействованные языки тоже, появляются новые языковые пары, но все еще бывают очень грубые ошибки в машинном переводе, и все еще требуется постредакция. Но, честно говоря, не стоит завышать планку, этого достаточно, если человек может со знанием языка просто посмотреть грязный такой перевод и, например, его улучшить. Привести в порядок. А для кого-то достаточно просто увидеть грязный перевод, понять, о чем текст, и, например, если этот текст ему нужен, по итогу вот этого взгляда на грязный перевод, он закажет у профессионала хороший перевод. И поймет, что... Да, то есть этого достаточно, я думаю. Нужно.
Для лингвистики, мне кажется, языки, на которых говорят миллионы, или те, которые доступны там 150 людям, они одинаково ценны. Есть какие-то общие для них закономерности? Можно вот такую таблицу, вот как таблица Менделеева есть для химических элементов, языки построить по каким-то законам, вокруг которых они существуют? Да, да, есть, несомненно, общие черты и у малых, и у больших языков. То есть не так все выглядит, что чем меньше язык, тем он проще или наоборот сложнее. Хотя, кстати, такое есть наблюдение и вообще есть гипотеза, что крупные языки, которыми пользуются многоязычные группы для общения как языком-посредником, такие языки часто имеют более простую грамматику. Но это люди, которые это утверждают, они ссылаются на более подробную статистику, а так как любители мы можем просто посмотреть там на грамматику, например, английского языка, который утерял падежи, скажем, да, и так далее. Да, то есть есть такие примеры, когда можно увидеть, что язык совсем малого народа, там какого-то племени в джунглях, да, зачастую очень сложен и содержит грамматические категории, которых нет в больших языках. Я поняла, что вы не сторонник того, чтобы язык воспринимать как некий живой организм, но он с течением времени все равно меняется, там появляются всегда какие-то новшества, отпадают какие-то архаизмы, как минимум, не говоря уже, что в грамматике иногда происходят какие-то упрощения или наоборот. Вы в осетинском какие изменения замечаете вот за последние десятилетия, например? Интересный вопрос, да. За последнее десятилетие прям. Ну, трудно сказать, нет, не скажу, нет, не знаю. Появляются новые слова, конечно, да, и некоторые переводы, они как бы кристаллизуются и более широко используются. Скажем, раньше у нас не было хорошего перевода слова «ссылка» в интернете. Сейчас общеупотребимо слово «арвитан» в таких контекстах. Но в то же время нет устоявшихся переводов вполне банальных вещей. Скажем, «удалить». Да, что, как удалить файл? Вот есть там «шахален», «шхафен», «аюваршкан». То есть есть несколько конкурирующих переводов. Пополняется язык. Пополняется язык, да. В смысле грамматики, не знаю, можно ли сказать. Но очевидно, да, есть такие очень интересные изменения. Когда смотрю осетинское телевидение, я стал замечать, ну, во-первых, все пользуются словом «уже». Это уже, можно говорить, что часть осетинского языка, даже не стоит с этим бороться, есть осетинское слово «уже», да. И я замечаю, что очень часто люди пользуются союзом «что», как осетинским союзом. Да? Вот, уже соединительная такая у него что, да, вот функция. такой оборот встречается. Очень часто порой в речи людей, которые, несомненно, бегло, хорошо владеют осетинским языком, это просто такой вот, во всяком случае, разговорного языка уже, несомненно, часть. Да? То есть можно говорить, что осетинский язык обогатился некоторыми чертами русского языка, да, то есть такое происходит. Не могу не спросить, о чем вы сегодня в таком профессиональном смысле, в смысле вашей этой общественной такой деятельности мечтаете, какие у вас идеи и планы, есть ли в этом списке желаний место осетинскому языку? Да, ну, честно говоря, каких-то высоких прямо сейчас не припомню мечтаний. Хотелось бы, чтобы вот эти проекты, которые сейчас недополучают внимания, они нашли там своего пользователя, такие как осетинская Википедия, допустим. Вот. Ну и я вижу, что выходят новые словари, тоже хотелось бы, чтобы вот эта работа дальше действительно развивалась. Сегодня буквально мне задавали вопрос, как формируется, как регистрируется новая осетинская лексика, кто рекомендует новые осетинские термины. К сожалению, у нас нет органа, который системы, который бы за это отвечал и имел бы вот такой абсолютный престиж, да, в рекомендации какой-то формы. То есть есть, конечно, СОЭКСИ, есть осетинская филология, но кто является как бы академией осетинского языка, не очень понятно. Сейчас образуется новая совместная комиссия между Севером и Югом, которая будет чем-то таким заниматься, но посмотрим, какие у нее будут полномочия. Вот это довольно интересно. То есть, чтобы была какая-то площадка, где люди могли бы обсуждать и регистрировать новые термины, которые используются. Скажем, в переводе осетинского интерфейса ВКонтакте ребята придумали новый
термин, новое слово для перевода словосочетания фотоальбом или альбом с фотографией. Это невуат, да, по аналогии с словом зердуат и так далее. То есть как бы... С подарками, я помню, там тоже не сразу пришли. Да, я помню, с подарками, 2 раза поменялся бесплатные термин. подарки, да, бесплатные подарки, получается, лаварта. И тоже там стали писать анафит галаварта, чтобы как-то избежать вот этого словосочетания странного. Вот. Да, то есть что появляются какие-то находки, но они нигде никак не регистрируются. То есть хотелось бы иметь чуть больше какой-то инфраструктуры с этим связанной, потому что работа идет, в итоге это остается где-то в интерфейсе коммерческой системы ВКонтакте, а не обогащает других людей, которые, может быть, думают там создать какое-то новое осетинское приложение или сайт, им бы пригодился этот опыт и так далее. Вы живете сегодня в Петербурге. Скучаете ли вы по Осетии? С чем она у вас ассоциируется, как вы вспоминаете, когда находитесь здесь? Да, я, несомненно, скучаю по Осетии, но с этим, благодаря одной авиакомпании, которую, может быть, не стоит упоминать, я с этим научился справляться. Я просто регулярно приезжаю в Осетию по недорогой цене. Появился прямой рейс из Петербурга во Владикавказ, и, на удивление, он длится столько же, сколько перелет из Москвы, то есть ровно 3 часа. Я в восторге. Вот, поэтому летаю чаще, чем раньше. Поэтому возвращайтесь обязательно к нам снова. Спасибо. Спасибо вам.